Так, друзі, всім, всім привіт, всіх вітаю. До речі, сьогодні у нас е, велике свято, сьогодні вербна неділя. Е, кхе, значить, Вітаю всіх зі святом вербної неділі. Нехай верба верби принесе мир та добробут в кожну оселю, запанує мир та спокій на нашій українській землі. Так, ну Сьогодні таке буде відео скажімо так, необичне. Бачите, я знаходжуся е, в такому комбінезоні защитному. Так, от Мені видали таку шляпу. Ну і перчатки я теж як би, для страховки треба. Значить, дивіться, сьогодні ми знаходимося на пасіці, так. Значить. Чому сюди приїхали? Значить, е, пасіку вивезли значить, на РАПС, так. Ну і власне хочу подивитися, як там йде процес. Розвивається, працюють пчоли, не раз не Матка сіє, не сіє, молода пчела з'явилася, не з'явилася і так далі. Значить, друзі, дивіться, я, звісно, в цих питаннях так, не сильно розбираюся, я більш по свиням. А е, власник подивиться і я вам одно покажу, так, е, як воно, що воно ну і так далі. Ну, як-то так, друзі, погнали працювати, тому що время йде. Погнали! Значить, одягаємо шляху, перчатки. Ну, Скажімо так, береже на обох береже. Хоча на заяви власника, що пчоли по вихідним, а по святам взагалі не кусаються, ну, це добре, але потрібно перестрахувати. Так, що, що тут у нас твориться? Ребята, тут, коротше, Тут пчелы. Я не знаю. А? Пчелы работают, да? Пчелы. Да, пчелы работают довольно-таки серьезно. Незважаю, что сегодня выходные свято, а у них они без выходных, да, работают? Так, ну давай смотрим. Смотрим, что тут творится. Ну плачем, что у них тут. Трошки диму їм, да? Так, трошки так, храб, цвіте, красота, щедра, багата українська земля радує нас такими врожаями. Так, ну тут, конечно, Тут серйозно Зараз ми побачимо що вони Так, дивіться, це, це такий буде, скажімо так, ролик е, Ну більш О, ви що, що робиться Так, дивимось що вони принесли крайню рамочку зараз Это сейчас они э, носят не мед, да, а просто идет развитие да, пчел. Носят нектары пыльцу, идет для развития пчел. Это мы поднимаем рамку. Оба, а ну давай сюда и поближе. Вот, они уже позаливали. А ну давай, давай, давай сюда. Нектар уже пошел. Вот, рамки. это да. Пока. Короче, нектар пошел, процесс все нормально, да? Так, зараз подивимось що твориться далі. Так, ну э... друга рамка теж засів. 7. Mm -hmm. вот. ну, по походу не, не дуже лагідні, а не питаються вкусити мене. Хороші, хороші, це рамочка з розплодом. закрытым, и закрытым. Тут само развитие идет хорошее. Короче, сейчас идет развитие, да? Так, да. Только два дня я полосу, я Тобто появляется молодая пчела, которая будет работать уже дальше, носить мед в эти ульи, да? Да, для развитие. Вот. Готовим пасеку для акации. Да. Хорошо. Короче, пчелка работает, да? Так, да, пчелки работают. мапочки синеют. Расплод Е. И темп на расширение гнезда. А ты брал с собой рамки добавлять? Мощину ты взял, но пока дам им сушь. Да Молодой совет, товарищ Я Так, это что означает? Уже мед начал откладывать? Нет, ментово рамочка Это пирга, это считается хлеб А мед для них это уже Две также они уже вот... А ну, давай поближе покажи. Есть мед? Да, Залили. вот уже есть мед принесли, нектар, вернее. Он будет мед, когда это все это запечатаем И будет вот так, вот так идет процесс. Вот, вот откуда берется мед. Ох, смотри, он там уже блестит. Ну да. А ну дай поближе покажем. Так, мед, мед с рапса, да? Вот он уже блестит, его только надо, чтобы запечатали, да? Так, да, но это пойдет на развитие, да. Ага. Пчелки работают. Это только два дня, как, как работают на рапсе. <как> так, ну классно, да. Ну, слава Богу, что пчелки работают. Одним словом, у пчелок все добре, да? Так, да, сейчас мы дадим рамочки для того, чтобы они... расширяется гнездо, молодая, молодая пчела выйдет, оставляем рамочки для того, чтобы они работали. Так, получается пасека, так вот посадка, да, значит по одну сторону рапс, рапсовое поле, великое, не знаю сколько гектар, но много, так, и по другу рапсовое поле. Там дальше за рапсом э, посолнечник растет. <coughs> Он уже ушел, все хорошо, потом они с рапса начнут... Что они с рапса берут? Работают по акации, да? Да, все. рапса на акацию переходят, потом ждут подсолнечника? Перейдут на акацию, а потом подсолнечника. Так что медоносы есть. Так, ну а пчелы действительно лагідні. Мабуть знаешь, что сегодня праздник. Да дай бог здоровья им, что они не кусают и все добре. Все, ну. Пошли на расширение, Подставили. Слушай. Ну, это ты один это или ты все будешь делать? Или что? Или это я? Это явно... Или это так, просто информацию Информа... вот, Значит, ты себе должны отсюда лететь, а летят отсюда, им понравилось. Ага. Видишь, как нет пыльцу об ножку желтую на ногах. Ага. Короче, пчелы пыльцу тащут. Да. Просто ноги желтые. Да. Ножки, это у них не ножки, это у них там сумки такие находятся. Сумки, да? Сумка она. Они собирают в эти сумки а, пыльцу с цветочков А я думал, что это они с ведрами Называется обножка Я думал, что это хозяин ведра им выдал Маленький ведра. О, и они это тащат мед Так, ну это... Ладно, это шутка, но Короче, действительно, пчелки работают Все хорошо Пришло тепло Пчела заработала Давай шея подивимось одну семейку. Так, ладно, давай их. Так, и тут работают лед и де серьезный. Вот дивимось. Они стал уже отстраивать. А ну покажи сюда поближе, чтобы я туда не заходил. Что это они строят, строители? Пчелки. Вышла молодая пчела. А ну покажи молодую пчелу. Молодая пчела выделяет воск, отстраивает а воск. Значит, надо срочно делать расширение. Иначе будет роевое состояние. Это касается всех пчеловодов. Всех. Без вынятку. До речі, власник пасіки. Скільки ти вже пасікою займаєшся? 30 років. Значить, стаж 30 років. І Тому те, що він говорить, значить, якщо нас будуть дивитися пчеловоди, ну, прислухайтеся. Вот. Нектар принесли, рамка залята. Короче, немає такого уля, да, щоб пчоли халтурять там, що -то, да? Трохи є, так як і люди. Трохи є. Трохи. Да. Вийшла молода пчела. Виталик, а ну покажи рамку. Давай сюди поближе рамку. Капець, я так так, так близько, ще з пчолами я не був один на один. Тут вийшла молода пчела, залишилася. Запечатано будет выходить, а це уже построили. Ух ты! А это Это уже надставка, трудневый расплод. Мы его собираем. Еще с ним делаем. И делаем трудневый земогенат. Вот так. Осторожно. Вышла пчела и сразу сия. Матка. Так, ну пчелы движение, смотри, капец. Летает. Сеет красиво, хорошо. А ну покажи, да, да, она сеет? Как она сеет? Сеет, это имеется в виду вот это все, что есть, это все расплод. Только молодая пчела, да? Да, будет молодая пчела. Вот а, вот, боды, вот. вот это запечатано? Да? да, это все будет молодая пчела. А вот и маточка, вот с ними, с ними где, я подал. Вот. вот она, красавица. Ох ты что, блин, никогда не бачу маточку. Вот она, красивая ма маточка гуляет. Вот это да. Уже закладывают маточники. Значит надо... А вот маточное молочко. Маточное молочко. Это а что сегодня сколько информации будет, что просто капец. Оператору. Нет, спасибо. Возьми, Максим, ну молочко. Так, и... так а и, у меня и... сетка. Под язык стал. Кому? Тебе. <laughs> так, не, подожди, я не буду рисковать, я не снимаю ну, шляпу. Хорошо, Оставь потом. Это пчеловодок тут приз. Давай. Я, я не трус, но я боюсь. Шляпу снимать не буду. И что, какую на пользу дает? Маточное молочко это прежде всего иммунная система. А кому интересно, заходите в угол и читайте. Ага. От многих видов болезней, а прежде всего иммунная система для мужчин особенно она полезная, так само и для женщин, гормональная. маточка и трутни есть. Трутни это те, кто не хочет работать, да? Да. Я понял. Пчелки Все как в жизни, да? Да, пчелки срочно просят сушь и вощину для того, чтобы работать. А, то есть, ну, новую рамку надо ставить, да? Да. Чтобы заливали медом. Да, вот. Совсем красивые маточки все Так само мы. А ну покажи, тут есть маточка? А, а. маточку-то видели, она одна. А, она одна в луде, да? Да. Ну да. Мы так само срезаем. Да. То, что нам не нужно. И делаем лекарство трутневый гомогенат. Это чего он полезный? Так само в трутневый гомогенат входит в склад. Маточное молочко, прежде всего, и... Подожди, вот это белое это маточное молочко, да? Или что это Маточное молочко и личинки, которые едят маточное молочко. Вот они, вот эти вот сервички. <coughs> С него Я собирается понял. гемогенат. Понял. Короче, ну, если ну, хочешь ну, быть здоров, ставай пчеловодом, да? Понятно. Смотрим дальше, что у нас. Так само красиво. Совсем красивый расплод на выходе вот. Да, ты что? Так что раз дает хорошее развитие. <как> Это хороший задаток на, на развитие семьи, да? Да. И вот это крайняя рамочка красивая, вот мы смотрим обножку, что они носят. Забиваем соты. Вот, желтенькая. И добавляем мед, это называется уже перга. То есть, или мы называем его пчеловоды пчеленный хлеб. Я понял. Он пчелам нужен для развития расклада. Это хлеб. Дай Бог им здоровья своим а -а -а. пчелам. Чтобы они не развивалась. Вот. Ну и принесли эти полные ули меда, да? Ну да, и вот рамочка крайняя, мы смотрим. С нектаром они уже залили. Yes. Слушай, а ты без перчаток не кусают тебя, да? Да, конечно, меня знают. А -а -а. Видите, пчелы хозяина узнают. Да. Узнают. Так, все, сейчас мы расширяем гнездо на полное потому что очень много расхода мы даем полное развитие Короче... человек ведет молодая пчела выходит и как кто то говорил фас на мед заставляем работать их по максимуму да, да. без выходных без праздников без ничего да только да. работать а понятно а смотри что интересно им не хватило места они за основной доской уже носят нектар. там мед есть уже да. Это говорит о том, что они уже ищут сами тару. Все, надо срочно тару им. Да. Понятно. Ты брал тару с собой? Брал, тут тара сейчас еще переставлю. Она будет я расширение сделаю. Вот это мы срежем. Так, один улик ты будешь сейчас делать расширение, да? Ну что, один, я вот сделал. А, я ты сделал уже, тару. да? А, поцеловала хозяина. И собираем вот которые они уже отправили Понятно. А когда мы качать будем? Когда мед будем качать? Да. Отвечает для оператора. Когда они принесут и запечатают. Ясно. Просто у нас есть товарищи, которые постоянно спрашивают, когда мед будем качать. Вот эта информация больше для него. Пусть внимательно дывится и, и, и будем в курсе всего. Так, жилки летают. Ну. Пытается вкусить, конечно. Все хорошо. Погодка радует, пчелки своим развитием радует. Да, нормально. Так, пройду вам, покажу всю пасеку, так. Ну, не будем пчелок и потому что, бачите, они працюють. Летают так интенсивно. Вот такие у них тут точки. Так, видите, вот тут у нас получается властник у них, у него на, на таких этих площадках, эти ульи, так. И он это все вывозит. Сейчас вывез, вывез на РАПС, так. Потом дальше на подсолнечник. Вот. А потом они себе акацию сами в посадке находят. і носять мед. Ну друзі, як-то так. В принципі, процес іде. Незважаючи, що сьогодні у нас е, свято, так е, Але це така знаєте, робота, що не, не терпить. Треба над, було срочно подивитися, як там йде процес, так, чи йде развити і так далі. Це так така, знаєш, більш-менш там інформаційна. работа. Подивился, убедился, что праця идет, все нормально, а дальше уже э, власник пасеки примет решение, что дальше делать.